Друзья, сегодня с вами я, Роман, и сегодня мы играем в игру под названием Майнкрафт. И мы играем на сервере. Так, подождите, я звуки выключу. Потому что сейчас меня очень плохо слышно, как я понял. Так, настройки, музыка и звуки, общая громкость. Так, и играем мы на сервере под названием Папа Крафт. Ну, и здесь не очень много людей играет, потому что сервер перезапустили. Вот так какой-то чувак я его не, я его не знаю и сразу идем ну, идем искать приключения как бы на свою жопу так и мы сразу находим новые цветы почему-то сильно лагает о боже надеваем броню Рубим березу. Приват, как я понял. А здесь сюда приват. Но здесь мы будем развивать, развиваться, играть с моими друз друзьями. Это как бы мой друг. Я не помню, как моего друга зовут. Уже забыл. Так и сейчас. Мы попробуем сделать одну хитрость. Но почему-то я залагал. Так, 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 так. Откуда? А, вон откуда. Пусть уйдет этот скелет, он я ему сейчас жопу надеру. Гори. Так, нам надо покушать. Идем срубим дерево и, я думаю, начнем развиваться. Оп доски яблоко так еще ну мы так срубим деревьев к ну, где-то полстака. стака ну здесь три free вот ну или плагин как это называется опа ну так и мы уходим отсюда чем подальше Да вы чё, народ, издеваетесь? Почему вообще сюда приват стоит? Зачем это? О, старый друг под названием дядя Сенсай. Так, дядя Сенсай лег спать и не стал. Чак Норрис. Так, я уже здесь зарегался на работу, так что вы не говорите, читер. Так, и я думаю, нам нужен булыг. Да, здесь ломать можно. Значит, мы насобираем немного булыги, где-то полстака. Ну да, и как раз уголь. Это нам очень повезло. Потому что уголь нам нужен для... Ну, чтоб... Ну, как бы плюс опыт и плюс освещение в комнатах и как бы палево. Так, какие-то челы переписываются, но это нам безразлично. Нам нужен сейчас уголь. Так, и сейчас мы нарубаем угля и, ну, и мы уже записываем, ну не очень долго, 4 минуты. Так, и... Мы ну, вот копаем, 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 копаем. Так, подожди, я сейчас отойду. Так, я пришел, потому что кто-то звонил в дверь. И мы играем дальше. сейчас блыги. И играем, играем, играем. Сколько у нас уже Так, еще 28. Ну, еще где-то примерно 4-6 блыги. Да, нормально 35, можно жить как бы. Так, я думаю, мы пойдем в горы, он туда на самую гору. Это будет Гаверла. Опа, новый биом прорисовался. Ну, мы пойдем туда. Это понятно, потому что это новый биом. Но это очень плохий биом. Там нету деревьев и все. Ну, и остального. Но мы сделаем по-умному. Мы, если что, накопаем здесь землей и просто саженцами. Будем рассаживать деревья. Либо просто ты поехать на спаун и собрать деревья и назад в, в дом. Ну, здесь овца. Но нам нужен, нам нужно железо, и это чем поскорее. Ну, железо, железо. Мне нужно железо. Оп, здесь может быть железо. Смотрим, смотрим. Нет, народ, это файл. Нет железа. Так, и мы куда-то вышли. Ну хорошо, зато мы что нашли тростник. Опа. Да, это просто на разном биоме он разный. Я думаю, мы вот где-то здесь будем строить уже дом. На этой равнине. Вон сейчас. На горе будем, да. На горе, на горе. Так, и я молчу, потому что мне нечего сказать. Так, ну сейчас мы это подровняем. Ну, что это такое, так? Опа, ночь, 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 ночь. Это плохо. Так, и мы продолжаем. Так, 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 так. Мы уже почти вылезли. И там так сейчас дядя Сенсей. На самой горе, и мы, я думаю, закончим... С... Не, когда закончим? Вы чего закончите? Так, мы сейчас похаваем на горе. И... Я думаю, можно вот здесь сделать уже... Себе дом да я правильно думаю здесь мы будем жить как раз нормальная мисс область так подровняем немного землей вот так я думаю да здесь немного мы короче сейчас подремняем территорию сделаем для дома мини заготовку и я думаю мы заканчивать будем потому что вы знаете Фраб снимает очень дорого он снимает очень долго и много килобайт и гигабайт так что Короче, я не хочу напрягаться насчет загрузки видео. Так, вот так. Делаем так. Пишем Ванда. Нам дают какой-то топор. Ну, это простой топор, чтобы запривать теперь. Так, сюда раз. Сюда два, потом. А, экспенд. Какой сто? Пятнадцать. Ап. И так же самое давно. Так, и мы делаем вот так. Рыги. Клим. Клаймы. Ну, полю свой ник. Ш. Регион Клайм Клауш. А да. Рег... Регион Клайм Клауш команда не упознана как не упознана рыги клим регион Клайм. давайте просто комар ну да так только надо по ходу две палки А ну. Команда не опознана. Как не опознана команда? Ну, смотрите, define, save, region, select, claim. А, claim. -а -а, claim. Так. Регион Клайм. Это что не так? Я же сделал. Команда не опознана. Может сделать так. Раз. Два. Так, да, смотрите, что за фигня? Клайм. Команда не опознана. Ну, короче, делаем так. Не будем как бы париться насчет этого. делаем так просто заготовку какая будет комната точнее дом какой и я думаю мы будем мы заканчиваем будем заканчивать записывать так и так все это будет наш дом Всем спасибо, подписывайтесь на канал, всем пока, с вами был я Роман или как по Нику Клауш, всем пока, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, ну короче.